для видео по прямому. Отлично вообще. Просто, может, на отдачу? Я хочу сказать, что такие встречи в Каминан-зале, которые сегодня открывает Артур Суханов, наверняка станут доброй традицией нашей галереи, наверняка станут частыми. И сегодня очень хорошо, что вот творческие чаепития у нас открывает именно мой коллега по, скажем так, по классу журналистики. И это здорово. И мне хочется представить вам Артура Суханова еще раз и еще раз, как уникального человека с удивительным тембром голоса, человека, который может позволить себе заикаться, когда он говорит, но когда он поет, он забывает даже заикаться. И вы знаете, все, что мы сегодня услышим, оно настолько удивительно, тем более, что в этом зале, вернее, после этого зала, а иногда и в этом зале, у Артура Суханова возникали новые песни, и он каждый раз нам делал новые презентации. Я надеюсь, что сегодня мы услышим одну из них, хотя бы одну из новых презентаций, новых твоих песен. Итак, Артур Суханов и его новые песни. Сегодня вообще вечер я назвал. Вечер новых песен, и которых я планировал исполнить 15. Но хочу все-таки продолжить эту тему очень удобно. Которая милая и бесконечно. Бесконечно все было. Старенький, милый мой домик рядом, где были деревья большие, где у реки наши весел, мы нюхаю рыбу худи. Старенький, милый мой домик рядом, тебя позабыть я не в силах. Помню, как жался к печке спиной, и как меня мама бранила. Как мне тебя не хватает порой, старенький домик, хороший ты мой. Как я хотел бы вернуться к тебе, но это возможно лишь только во сне. Помню я вишню в саду у тебя, забор со скрипучей калиткой. Помню зеленый овраг у ручья и бабушки полную улыбку. Помню свои босоногих друзей, любовь свою белую помню. Даже жениться хотел я на ней, а было мне 9, а не полно. Как мне тебя не хватает порой, старенький домик, хороший ты мой. Как я хотел бы вернуться к тебе, но это возможно лишь только во сне. Сколько лет не прошло, сколько зим, свой старенький дом не забудь. Знаю, ты есть, значит, я не один, а значит, есть место и чудо. Верю, что все возвратится, и вновь с катушкой сбегу на рыбалку. Снова я первую встречу любовь, вот чуть повзрослевшим, жалко. Как мне тебя не хватает порой, старенький дом, хороший ты мой. Как я хотел бы вернуться к тебе, но это возможно лишь только во сне.